Перед дверью неба время непростое. И не прощаются уже ошибки никакие. Сказал не так, не вовремя молчал, так близко к разобщению пропасть. Вот невозможность просто не услышать скрипа закрывающихся окон воспринимается как сдвиг и помешательство, забыв, что все, что есть, от Бога, и важность вовсе состоит в другом. Во взгляде больше, чем в словах, в сиюминутной немощи всего лишь мокрая дорога. Прости ему, а может и ей, то был всего лишь звук. Ведь вас у неба, ну таких похожих, только двое. И не спеши вставать у неба на порог.